нас в гостях генеральный директор компании AstraZeneca Россия и Евразия Ирина Панарина. Ирина, здравствуйте. Здравствуйте. Ирина, сегодня вот было сказано, что зарегистрировать препарат в России, это еще не значит, что он дойдет до пациента. Какова судьба ваших инновационных препаратов? Все ли они входят в ЖНВЛП? Как продаются те, которые еще не вошли в списки, в различные перечни? Да, мы вот уже 25 лет присутствуем на этом рынке, и за это время AstraZeneca вывела более 40 инновационных препаратов на рынок Российской Федерации для российских пациентов в разных областях, в таких как кардиология, диабет, онкология, респираторные заболевания, там, психиатрия и другие, гастроэнтерология тоже. В основном все наши препараты на сегодняшний день включены в ЖНВЛП, ОНЛС. И, собственно, формально они доступны для того, чтобы обеспечивать пациентов в регионах в соответствии, скажем так, с территориальной программой госгарантий. Еще пока не все препараты, практически все, но не все вошли в ЖНВЛП, ОНЛС, потому что у нас есть ряд инновационных препаратов, совсем новых, такая прорывные терапии, которые мы запустили там год назад или даже менее года назад. Например, это препарат Тагриса, семертинип для лечения немелкоклеточного рака легкого. Это ингибитор тирозинкиназы третьего поколения. Или это препарат Лимпарза для лечения BRCA-мутированного рака яичников. Вот эти препараты просто потому, что они только были запущены, еще не успели войти в списки жизненно важных лекарственных средств и в федеральное обеспечение. Но мы ведем над этим работу, и я думаю, что в ближайшее время, уже начиная со следующего года, мы будем стараться также включить эти препараты в списки для того, чтобы обеспечить максимальное количество нуждающихся пациентов этими препаратами. Но здесь, наверное, есть две стороны вопроса, которые я бы хотела осветить. Во-первых, то, что препарат входит в ЖНВЛП и ОНЛС, еще не значит, что он доходит до пациента. Действительно, из того, что мы видим, вызовы в обеспечении препаратами на региональных уровнях, они существуют. Почему это происходит? Например, не в каждом регионе региональные шаблоны соответствуют ЖНВЛП и ОНЛС. То есть, с одной стороны, они не соответствуют ЖНВЛП, но особо странно тогда, когда они не соответствуют даже списку федеральной льготы, поскольку это отдельная группа пациентов, многие из них являются инвалидами, и, конечно же, они очень остро нуждаются в препаратах. Мы понимаем, что вот такая разбалансированность, она связана прежде всего нехваткой средств на региональном уровне. И, несомненно, это то, что говорят вот представители регионов, когда мы подобные вопросы задаем. Но, тем не менее, это проблема, потому что территориальная программа госгарантий должна обеспечивать пациентов из списка ЖНВЛП, уж тем более ОНЛС. У нас, например, есть один препарат для лечения диабета второго типа. Вот почти год после включения в ОНЛС мы имеем еще до сих пор 30 регионов, которые в своих шаблонах этот препарат не содержат. И опять же, происходит это потому, что, чаще всего, потому что нехватка средств регионального бюджета. Вторая причина, почему это может происходить, или, по крайней мере, как обосновывают это регионы, это несоответствие стандартам, скажем так, дисбаланс между стандартами, то есть в стандартах один список препаратов, а в ЖНВЛП и ОНЛС другой. То есть, вот, скажем, не всегда ЖНВЛП, ОНЛС и там 323 сбалансированы. Конечно, несмотря на то, что наши российские рекомендации соответствуют в основном своем международным, стандарты нет, потому что все-таки стандарты, они обязательны к исполнению. Да? Очень часто мы сталкиваемся с ситуацией, когда вот препарат ЖНВЛП есть, в ОНЛС он тоже есть. Но его нет в стандарте, значит, мы возмещать, обеспечивать пациентов им не будем. Это тоже неправильно. Поэтому, конечно, здесь очень важно привести стандарты в соответствие с последними российскими рекомендациями и в соответствии со списками ЖНВЛП и ОНЛС. То есть вот такая проблема, вы знаете, вот эта проблема дисбаланса, она какое-то время уже существует, и на самом деле эксперты Российского народного фронта тоже не раз отмечали эту проблему.
Мы эту проблему как индустрия выносили и будем выносить. Мне кажется, что, учитывая приоритеты поставленные, а именно вхождение России в престижный клуб 80+, увеличение продолжительности жизни, очень важно наладить доступность современной эффективной терапии до пациентов. Ну, наверное, в долгосрочном периоде это все-таки более широкого лекарственного покрытия. Но вот на краткосрочном и среднесрочном периоде это хотя бы сбалансировать стандарты, списки ЖНВП, ОНЛС и региональные шаблоны. Ирина, второй вопрос. ФАС предлагает при включении препарата, при продвижении препарата по спискам, то есть сначала это ЖНВП, потом это ОНЛС, производитель обязать, сделать обязательным условием снизить цену, то есть при включении в ЖНВП это одна цена, а далее еще снизить, чтобы попасть в ОНЛС. Вы как к этому относитесь? Мне кажется, что сама цена не должна являться основным критерием для решения о включении или не включении ЖНВП, ОНЛС или будь то 7 высокозатратных нозологий. Несомненно, ценовой фактор он важный, но мне кажется, вот с учетом появления такого огромного количества прорывных инновационных терапевтических средств, неправильно смотреть на абсолютную цену. Нужно смотреть на клинико-экономическую эффективность препарата, да? Потому что любой препарат, он будет иметь влияние не только на вот именно лекарственные, на бюджет по лекарственному обеспечению, пусть то региона или страны, он будет иметь влияние на общий бюджет как страны, так и региона. Да? Он будет влиять на трудоспособность населения, он будет влиять на уменьшение или увеличение затрат по госпитализации, он будет влиять на общий бюджет. Поэтому мы смотрим на целый ряд общих клинико-экономических критериев и должны делать вывод о целесообразности включения препарата именно исходя из общего эффекта, который он оказывает на бюджет страны или бюджет региона, и в том числе, как он влияет на важные демографические показатели, такие как трудоспособное население, продолжительность жизни. Здесь, я бы сказала, вопрос не цены, а ценности. И вот его нужно учитывать. Кроме всего прочего, мы сейчас находимся на пороге внедрения новой ценовой методики, которая приведет к тому, что цены в Российской Федерации будут самыми низкими среди европейских цен, если тоже взять Турцию для сравнения. Поэтому мне кажется, что целый ряд усилий уже был предпринят самими компаниями, многие из которых снизили цены, продолжает предприниматься. Поэтому я думаю, что все-таки здесь нужно смотреть прежде всего на эти показатели клинической экономической эффективности. Но кроме всего прочего, понятное дело, это правильно, государство все время пытается снизить затраты на здравоохранение. Зачем? Для того, чтобы обеспечить как можно большее количество пациентов. Оклад, да. И вот индустрия предлагает рассматривать инновационные контракты лекарственного обеспечения. То есть это долгосрочные контракты, которые заключаются между государством и компанией фармацевтической в этом случае. Компания понимает, что у нее есть гарантированный объем закупки, например, на двухлетний, трехлетний период, и учитывая это, она может предложить особые условия. Понятно, что эти условия не будут отражаться в конкретной цене препарата, потому что у нас все-таки есть глобальное референтное ценообразование. Но, тем не менее, общая сумма контракта будет содержать особо привлекательные, особо экономически выгодные условия. Компания сможет на это пойти, потому что она будет понимать, какой объем закупки она может ожидать в рамках этого долгосрочного контракта. Понятно, что нормативно-правовое регулирование нужно будет отработать. И говоря как раз об этой части или способе снижения затрат, могу сказать, что
Долгосрочные контракты на инновационные препараты без проведения аукциона – это было одним из 3 поручений после Дмитрия Анатольевича Медведева после заседания консультативного совета по иностранным инвестициям в октябре прошлого года. Весь год мы в рабочей группой консультативного совета по иностранным инвестициям вместе с профильными ФАИВами работали над этим поручением. И вот сейчас уже есть решение отработать нормативно-правовое регулирование через региональные пилоты. То есть фактически определить, что хотим оттестировать в пилотировании таких вот долгосрочных контрактов, оттестировать их и предложить, как должно быть адаптировано нормативно-правовое регулирование для более масштабного введения вот таких инновационных способов закупки препаратов. Уже известно, какие это будут регионы, или еще все пока так? Еще пока неизвестно, какие будут регионы, но не исключаю, что мы для таких пилотов будем рассматривать регионы, где особо активны. Мы, например, Калужский регион, где у нас есть производство. Хорошо, но вот как раз вы говорили, что многие компании идут навстречу и снижают цены. Вы в том числе тоже, ваша компания снизила цены на 11 препаратов, я так понимаю, что это же на ВЛП. А вы как их снизили до минимальной референтной по нашей стране, правильно? Из референтных стран взяли минимальную. До минимальной референтной в корзине референтных стран. Да, до минимальной в корзине референтных стран. Да, действительно, в результате продуктивной работы, в результате продуктивного диалога с Федеральной антимонопольной службой мы в очень короткие сроки нашли возможность снизить цены на 11 препаратов. Снижение от 10% до 92% даже в одном из случаев. То есть это, несомненно, было непросто и остается непросто, поскольку не всегда, вы знаете, минимальная цена коррелирует вот с теми амбициями по инвестициям и локализации, которые ставит перед нами государство в рамках развития фармацевтической отрасли. Это непросто, и мы должны были перенастроить, изменить очень многие процессы. Но, тем не менее, это было важно для государства, это важно для пациентов, и такие возможности мы нашли. Однако подчеркну, что мы понимаем, что вот те снижения, которые мы провели, они были чрезвычайно важны для государства, для пациентов. Мы пошли на это в рамках продуктивного диалога, который состоялся у нас с Федеральной антимонопольной службой. А как-то повлияло это на ваш специальный инвестиционный контракт? Как у вас вообще дела продвигаются в этом направлении? Специальный инвестиционный контракт сейчас проходит в соответствии с планом. Мы уже закончили процесс трансфера технологий препарата осимертинип, Тагриса. Мы закончили стадию валидации по трансферу технологий для препарата Брилинта. Это тикогрелор. Мы сейчас также находимся на стадиях трансфера технологий для препарата дапаглифлозин, это Фарсига, и для препарата гифтинип, это Иреса. То есть все идет в соответствии с планом. И, конечно же, огромную поддержку в этом нам оказывает Министерство промышленности и торговли, как, собственно, с самого начала при заключении специального инвестиционного контракта, так и по ходу его реализации, потому что все-таки опыт такой новый, и в плане первого отчета по специнвестконтракту здесь они оказывают нам огромную поддержку, поэтому мы планомерно и целенаправленно движемся к достижению вот тех показателей, которые были заложены в специальный инвестиционный контракт. И, конечно, остается лишь надеяться, что не произойдет никаких дестабилизирующих таких моментов, которые смогли бы помешать реализации этого контракта. Это является стратегическим приоритетом для нашей компании. Но вот у нас для вас важно, чтобы условия, в которых вы работаете, они оставались стабильными. А вот на ваш взгляд, все-таки нужно что-нибудь сейчас, вот вам нужно что-то изменить, чтобы вы хотели, чтобы вам, не только вам, а бизнесу, фармпроизводителям, чтобы гарантировали. То есть у нас сейчас методика ценообразования меняется, это, скорее всего, плюс в государство. А что бы вот вам хотелось еще исправить? Или уже не надо ничего менять, давайте так работать дальше? Нет, несомненно, конечно, всегда есть что хотелось бы исправить. Но прежде всего, мы много в последнее время говорим о развитии инструмента специального инвестиционного контракта.
Это большой стимул, на самом деле, для инвестиций в производство и трансфер технологий, но мы видим перспективы развития этого инструмента в том, все-таки, чтобы для инвестора гарантировался объем бизнеса, гарантировался объем закупок. Нам кажется, что тогда это будет по-настоящему, настоящим таким стимулом для инвестиций, который можно оцифровать. Когда у тебя есть гарантированный объем сбыта, то под этот объем сбыта ты настраиваешь определенный объем инвестиций. И, конечно, чем долгосрочнее этот гарантированный объем, тем, соответственно, и долгосрочнее будут инвестиции. Поэтому вот сейчас ведется обсуждение о включении гарантий сбыта в инструмент специального инвестиционного контракта. Остается много вопросов, как это сделать на региональном уровне, возможно ли это сделать на федеральном уровне, поскольку, так скажем, на региональном уровне, ну, понятно, наверное, масштаб будет не тот, который мы ожидаем. Как вот это сделать на федеральном уровне? Сейчас это обсуждение ведется, но мы, как инвестор, такие гарантии со стороны государства приветствуем, поскольку мы инвестируем средства, да, мы производим финансовые инвестиции. То есть, как нам кажется, должно быть и финансовое стимулирование этих инвестиций в рамках вот гарантии спроса. Но такие примеры, кстати, уже есть, поскольку в Москве, например, есть офсетный контракт. Первый был заключен в прошлом году, сейчас на подходе второй офсетный контракт. Я бы сказала так, что инструмент офсетного контракта, он очень интересен. Фармацевтические компании, которые здесь уже в одном регионе локализовали свое производство, они не могут продолжать заключать офсетные контракты, поскольку нам еще предстоит дозагрузить свое производство. Да? Но то, что в одном из регионов такая практика уже есть, это хорошее подспорье для того, чтобы посмотреть на этот опыт и подумать и обсудить, как можно этот опыт теперь внедрить вот на федеральный уровень, например, как часть специального инвестиционного контракта. И мне кажется важным также, что те компании, которые уже заключили специальный инвестиционный контракт, должны иметь возможность скажем так, может быть, произвести дополнительные инвестиции и пользоваться вот теми преференциями, которые дает вот та новая версия специнвестиционного контракта, которая сейчас находится в обсуждении, вот в частности с фокусом на гарантию сбыта. У Фармвестник ТВ в гостях была Ирина Панарина, генеральный директор компании AstraZeneca Россия Евразия. Ирина, спасибо.